Привет, друзья! Хочется поделиться размышлениями по поводу очень важной, насущной темы сегодня в Украине, в христианском сообществе. И это тема мобилизации священнослужителей. То есть ни для кого не секрет, наверное, хотя, может быть, кто-то об этом не думал. Или не знают об этом, но сегодня официально в нашей стране нет брони для священнослужителей, пасторов, диаконов, неважно, абсолютно всех конфессий. То есть официально по закону священнослужителей мобилизируют наравне со всеми другими. И, конечно же, там люди не церковные, светские. Я, мне попадались комментарии, где люди говорят, ну, конечно же, а что ж вы хотели? То есть, э, наравне со всеми, там, идите справедливо и все такое. Ну, на мой взгляд, конечно же, э, возможно, это люди э, ну, далекие от Бога. Они просто, как бы, скептически относятся к христианству, как просто чему-то религиозному, да, что как Какие-то люди там зарабатывают деньги и так далее, и тому подобное, да, то есть мы оставим этот момент. Однако же, также и в христианской среде я увидел да, такое мнение о том, что да, конечно же, вот мы сегодня. По сути, все как бы как один должны быть мобилизированы, и ничего в этом страшного нету, да, то есть э, церковь должна показать, что она с народом, что она с армией, и поэтому пусть священников э, мобилизируют и так далее, то есть и вот такая вот эта идея хотел об этом э, поразмышлять. Э, смотрите, э, существует также э, такая э, мысль о том, что священник может э, пойти капиланом, то есть что пастор может пойти капиланом, однако нужно тоже э, понимать, что там есть квоты разные и так как протестантов немного в Украине вообще, э, соответственно их мало в армии и поэтому протестантам дают маленькую квоту. Вот тут вот тут я хочу вернуться к этой мысли еще раз. Смотрите, некоторые люди говорят, что протестантским капелланам дали маленькие квоты в армии именно потому, что мало протестантов служит в армии. То есть вот такая мысль, и поэтому надо, чтобы больше Пошли служить в армию протестанты, баптисты, пятидесятники, пошли добровольцами, и тогда будет больше квот для капелланов-протестантов. Но я думаю, что будет честно, и, а может быть и не задумываются люди об этом, что суть не в том, что мало протестантов в армии, а суть в том, что мало протестантов в Украине вообще, если об этом, может быть, просто кто-то не задумывается». До войны по определенным подсчетам было от полтора процента до трех. То есть разные э, статистические э, исследования говорили разные цифры. Некоторые говорили, что всего полтора процента всех э, протестантов вместе взятых. Другие говорили, что три процента. Это всех вместе взятых. Это общая такая обобщенная статистика до войны. И давайте вот сейчас э, поразмышляем. Возьмем по максимуму 3 процента всех протестантов в Украине до войны. А ни для кого не секрет, что э, в основном в церквях протестантских преобладают женщины и дети, то есть мужчин, э, братьев намного меньше. И давайте, вот хорошо: мы возьмем по максимуму, пусть 50% братьев, то есть, значит, от 3% у нас будет 1,5%. А теперь это, это до войны, значит, 1,5% мужчин. А сколько э, выехало э, людей? с началом войны. Да, тоже э, многие христиане, протестанты, они в основном э, многодетные, то есть многие как бы имели большие семьи и, конечно же, повыезжало очень много на законных основаниях, да, то есть выезжали люди и братья мужчины, то есть, да, и вот сколько осталось, да, то есть сегодня, э, если мы опять возьмем там, да, ну, грубо говоря, э, от 50 процентов там да то есть от этих полтора в некоторые церкви по 70 процентов людей уезжало по 50 там некоторые говорят 90 процентов уезжало из церкви но суть в том что к чему я хочу подвести что ну, не так то уж и много братьев протестантов в украине сегодня а священников пасторов еще меньше еще меньше это я сейчас говорю к тому, что, конечно же, присутствие протестантов маленькое, поэтому маленькие квоты, их не может быть больше, потому что нас вообще не так много в Украине. А теперь, если говорить о том, что пойти капиланом возвращаюсь к этой мысли, это, к сожалению, сегодня такая иллюзия, потому что, чтобы пойти капелланом, нужно получить мандат, нужно как бы иметь образование высшее, светское образование, высшее богословское, чтобы получить мандат. То есть, к чему я веду? Священников сегодня мобилизуют, призывают простыми на простые должности, не на капелланские. Солдатами просто. Да, конечно же, можно сказать, а что вы хотели, там, да, вы не лучше других. Безусловно, я согласен, да, с этой мыслью, но нужно понимать, я сейчас говорю для христиан, что священника мобилизуют от церкви. То есть его забирают от дела. Это не просто человек ухилянт, который сидит дома и ничего не делает, да, прячется, боится. Священник служит ну, как до войны, пасторы служили, так и во время войны. И, кстати, ну, мы же видим, сколько много церковь, как она включилась с начала войны, и как много церкви сделали для народа, для переселенцев, для нашей страны, для военных и так далее. То есть священники, по сути, они были мобилизированы в духовном смысле, они трудились они как бы не покладая рук, без выходных порой. И так вот, нужно понимать, что священника мобилизируют от церкви, забирая его. И тогда встает вопрос эм, по поводу того, что в начале э, войны многие говорили о э, христиане, многие говорили, лидеры общественных мнений христианских, многие пасторы многоуважаемые говорили о том что сейчас в Украине существует такой вот кадровый голод, дефицит лидерства. То есть потому что много повыезжало пасторов, служителей церкви остались без э, священников, без пасторов и без лидеров. И нужда, да, то есть вот нужда в лидерах. И потом некоторые говорили, возвращайтесь назад те, которые уехали. Другие говорили, давайте тут из местных будем ставить развивать лидерство и так далее, но теперь об этом уже не говорят. Об этом уже люди, которые говорили об этом год назад, полтора года назад, они сейчас об этом не говорят, что по сути сегодня что будет с церквями, что будет с этим лидерским голодом, когда сегодня забирают тех последних лидеров, которые по сути остались, которые не сбежали, не уехали, их сегодня забирают от церквей. Что будет с церквями? Да, Иисус говорит эту ну, цитату в Библии «Поражу пастора, и рассеются овцы». Да, конечно же, Он говорил это о себе, но тем не менее, сам принцип, да, если церкви страдали и претерпевали ущерб, когда служители уезжали в Европу, оставляя церковь, то есть церковь, она эм, получала определенный урон, определенный ущерб, то... Когда священника заберут от церкви в Окоп, то церковь не потерпит да, урона и вреда. Многие же церкви в начале войны распались и закрылись, потому что повыезжали служители. Значит, когда служитель выезжает на законных основаниях, многодетного там или еще кто-то, то это плохо, потому что он бросил церковь. А если служителя забрали в окоп, то это нормально, несмотря на то, что будет с церковью. А теперь хочу сказать одну из главных мыслей, которую хотел сегодня подчеркнуть. Смотрите, ни для кого не секрет, может быть для вас это будет новая информация, что официально капеллан не использует огнестрельное оружие. То есть капеллан – это офицерская должность, это штат, я сейчас говорю о штатном капеллане, который конкретно, так сказать, находится в ЗСУ. У него есть звание, у него есть должность, у него есть форма, но официально по закону, юридически он не должен брать в руки оружие. Под... И это все идет с Европы оттуда, с тех конвенций, с тех, эм, так сказать, положений. Вот в Женевской конвенции даже говорится, что если капеллана а, возьмут в плен, то войска, которые его взяли в плен, должны относиться к капеллану не как к военному, а как к гражданскому лицу, как к цивильному. То есть в Женевской конвенции о военнопленных четко прописано, что капеллан, несмотря на то, что он в военной форме, с погонами, призвание, к нему надо относиться как к цивильному, а не как к военному. Он не носит оружие, не стреляет. И теперь, хотя находится в штате, теперь вопрос, почему возникло такое понимание и такая традиция? Почему в Европе, в Женевской конвенции, почему в нашем законодательстве капеллан не должен брать в руки оружие, по закону так прописано, почему? А может просто потому, что капеллан на самом деле это слово и означает священник. И слово капеллан не только есть военные священники, это надо говорить правильно, военный капеллан, потому что есть тюремные капелланы, есть морские капелланы, есть спортивные капелланы, есть много различных медицинские, больничные капелланы. То есть капеллан это священник в первую очередь. И вот эта мысль, смотрите, священник, в руки оружие не берет. Так написано, так мыслит Европа, так мыслит Женевская конвенция, так в нашем законодательстве написано. Капеллан в руки оружие не берет, это равно священник в руки оружие брать не может. Это нонсенс. У него другая роль на войне, другая задача. И отношение к нему должно быть как к цивильному, несмотря на то, что он в штате. Вот такая вот интересная мысль. О чем она говорит сегодня нам? Может быть, мы где-то за всей этой нашей, так сказать, борьбой, да, мы справедливо защищаемся сегодня, мы имеем на это полное право, но при этом мы иногда, да, как, как говорится, выплеснуть ребенка вместе, как бы, да, с водой. Где-то в попытках, так сказать, вот этого нашего, нашей борьбы, мы уже начинаем, ну, может быть, где-то, ну, как бы все, все в кучу. То есть, значит, бронь сегодня дают, как бы, много кому, там, курьерам ГЛО, букмекерам, цирковым работникам, там, не знаю, там, работникам балета, там, театра, учителям. То есть бронь сегодня дают много кому, а почему-то священникам, пасторам, церквей, которые показали в начале войны, на протяжении войны, как много церкви делали социальные работы, духовные работы, то есть их посчитали как некритической инфраструктурой в тылу. Это, это, я повторюсь, тех священников, которых очень мало, я сейчас говорю о протестантах, хотя не дали и ни греко-католикам, ни римо-католикам, ни православным никому не дали этой брони официально. Ее просто нету, этой брони. И вот тогда встает вопрос, почему? Почему? Может быть, это пробел, серьезный пробел, который не надо там оправдывать, да, то есть, вот там, все нормально, мы все должны пойти, там, пацифизм это там не то, к пацифизму это отдельное видео я запишу, но вот как бы сейчас конкретно хотелось сказать о, о мобилизации именно священников.